закрытых травматичных Уважаемый уважаемые коллеги, гости конференции, следствием закрытого травматического повреждения магистральной артерии является внутреннее кровотечение, образование пульсирующей гематозы а также артериовенозные шунты, представляющие определенную сложность в их оперативного лечения и принесят вакцинацию угрозу массивной кровопотери. Факторами усложняющими оперативное лечение труднодоступных анатомических взводах, рядом чрезвычайно органами. Длительно существующие артериигнозные шунты приводят к гиперплазии и эктазии переносящих артерий, резкого расширения вводящих ветвь до образования гигантских артериальных переносных аневризм, развитие региональной ишемии, трофических расстройств, развитие рыночной сердечной недостаточности. Факторами усложняющими являются размеры ложной аневризмы, ранее перенесенные оперативные хирургические вмешательства. Классическое хирургическое лечение – это, естественно, общий наркоз, разрез, выделение сообщения патологического сообщения между артерией и веной, выделение пережатия артерии выше и ниже аневризмы, пластики и артерии, появление рентген-хирургического электрической стендграфтов, катетерных систем привели к возникновению рентген-хирургических эндоваскулярных методов лечения, открывающих новые возможности в лечении в внутренних шунтов и альбомизм. Основной принцип эндоваскулярного лечения – это введение в устья и в спиралей или э, разобщение артерии внутреннего шунта и закрытие поверхности стенки артерии с помощью стендграфта. У нас опыт лечения 14 пациентов, вид травмы полуторезанные, быстрельные раны, локализация шеи, бедро осложненные внутренним кровотечением, ложные аневризмы, артериевенозными событиями и сочетаниями. Как мы это делаем? Это пациент с равной ягодичной области, артерийно-венозный шум между верхней ягодичной артерией и расширенной венозная аневризма. Шахтеризация зоны артериозного шунта, эмболизация спирали, артериозный шунт перекрыт. Этот пациент через 14 лет, я его уже после операции, артериозный шунт по закрыт. Это резанное повреждение глубокой артерии бедра с развитием гигантской аневризмы. Пусть аневризмы эмболизированы спиралями, больной взят на операцию. Раскрыто на положение удаленные удалены травматические массы. Вот видно наши традиционные спирали вот здесь глубоко отдельно Это количество удаленных тромботических масс. Вложенная гибризма в области шеи после первой раны. Видно место повреждения артерии, место закрыто стенд-графтом, выполнено промоктомия. Это сочетанное поражение, аневризм и артерии венозный шунт между поверхностью бедренной артерии и вены. одновременно перекрытый и после аневризма, и после артерии венозный шунт. Огнестрельное ранение, осколочное повреждение глубокого бедра с образованием артерии венозного шунта с поверхностной бедренной вены, спиральной перекрытой. Артериовенозный шунт у больного графические расстройства на фоне длительно существующего артериовенозного сброса выполнено амплитудеризирование, последующим а заживлением язвы. После наложения аппарата Резарова артериовенозные шунты, которые перекрыты спиралями и эмболизирующим материалом. Это еще одна возможность эндоваскулярных методик повреждения стенки артерии с развитием морной анебризмы с помощью баллона, который заведен в просвет артерии, перекрыта место повреждения артерии и больной взят на операцию без кровопотери. Следует отметить, что сам рост эндоваскулярных вмешательств может привести и к повреждению артерии в результате самого эндоваскулярного вмешательства. Это пример функции общебедренной артерии, но катетер попал в глубокую артерию бедра. В принципе, все бы обошлось, если бы не возникла необходимость замены на более крупную выставляющую систему. И при введении в небольшую артерию, повреждение артерии, возникновение внутреннего кровотечения. Но эндомаскулярные хирурги не растерялись с латеральным доступом, они зашли в глубокую артерию бедра и спиральную закрыли место. результат имболизации. И еще один последний интересный случай, это не совсем травма, это усложнение гнойного аппендицита. В результате гнойных священных затеков возникло повреждение спермиартерии, возникла перерывная шум между полосками и нижней полой вены. Было принято решение закрыть этот дефект с помощью деформационного актарного стендрафта, который используется при лечении аневризм брюшного антикала. И в принципе удалось удачно установить стенкрафт, перекрыть стало совости и помочь пациенту без открытого хирургического нежимости. Выводы. сложность лечения травматических повреждений магистральных артерий условно входный диагностик гемодинамическими изменениями в артериальной кровеносной системе. Эндоскулярные методы лечения и впоследствии травмы, такие как рентгеномускулярная аппетизия, эндоскулярное протезирование, может выступать как самостоятельный метод лечения э, кровотечения или артериальной шунтов, а комбинированное применение хирургических и эндоскулярных методов позволяет значительно снизить травматичность вмешательств и улучшить результаты лечения больных с травмами сосудов. Благодарю за внимание. We'll be right back.